Вот и подходим мы к той самой стояночке, про которую я вам только что говорил. Эта стояночка называется у Шмаковых. Площадка здесь у них довольно-таки большая. И если поставить машины правильно, то убирается немало коллег, потому что раньше, помню, набросают кому как попало, а сейчас вот стали елочкой ставить к дороге. И это здорово экономит место для тех ребят, которые тоже хотят здесь переночевать. Да, солнышко нас порадовало, а впереди нас ждет очередная порция дождя, а возможно даже и снега. Ну что, побежим, посмотрим, что у нас впереди. Побежим. Ребятки, проходим мы Барабинский район. С неба, точнее, слева просвечивается голубое небо. Справа вообще прям облачка такие добрые. Блин, но зато спереди у нас такая тучища висит. Аж дворники даже не успевает смахнуть. Вот сейчас затише, но я думаю, это ненадолго. Мы идем прямо в само пекло. Как из фильма про торнадо, да? Тоже такая, как бы столб стоит. Темный, черный. Да, что нас ждет впереди? Но я думаю, что ждет шквальный проливной дождь. Да, дождичек вместе с ветерком разгулялись, не на шутку. Ну, зато дальше сейчас проскочим эту тучку. И дальше должно быть солнышко. По крайней мере, визуально я его вижу. Капец. Да, опять дождь со снегом. Ай-яй. Но боковушки протягивает. Даже зеркала не забрызгивает. Вот. Как будто из глубины бездны какой-то всплываем на поверхность, да? Вон она поверхность, голубое небо, сказочное. Ой, тут с велосипедиками ездят. Да, снежинки разбегаются по стеклу. И на улице сразу температурка упала до 3,5 градусов. Ну что, на часах у нас 13:07.
до кафешки у камина осталось нам ехать где-то 30 километров. А я вам сейчас могу точнее сказать. Сейчас только до километрового столбика доедем. И если нам разрешат, я, ребятки, схожу и вам поснимаю, что, сколько, чего стоит. Насчет того, что там вкусно готовят, я не сомневаюсь, потому что я уже кушал там не один раз. А по ценам я вам прям покажу на фотографиях или на видео. Едем, ребятки, едем. Так, 1133, а там будет 1123, по-моему. Да, или 22. Так что осталось каких-то 10 километров. Друзья, ну что, вот мы подходим к нашему уже знакомому кафе у камина. Чтобы на дороге не стоять, я постараюсь завернуть туда. Здесь вот возле самой кафешки есть места такие, чтобы туда далеко не ездить, потому что все равно сейчас дождик только прошел. Хоть там и на щебенке, но все равно грязновато, честно говоря. Щебенка, она тоже дает своего рода грязь вперемешку с землей. Так. Ну вот здесь места как раз у нас и есть. Поближе к кафешке встать. Только тут два совочка как-то встали и заняли. Ну вот есть место с края. Сейчас между ними встанем. Справа места нет, а между совочками есть. Потом задом аккуратненько выберемся. Почему заезжаю сюда, ребятки? Здесь вот цена и качество соответствуют. То есть можно поесть вкусно и сравнительно недорого. Сейчас посмотрим, как у нас изменились цены. Я уже давненько тут не был. Так что, ребятки, минутку терпения. Если разрешат, я вам сейчас сделаю видео этой столовки. Друзья, ну что, припарковал я своего трудягу на стояночке. Сказал, подожди, сейчас хозяин покушает, а потом я тебя вечерком накормлю, когда до заправки доедем. А сейчас я вам хочу показать, сходить эту кафешку, где мы уже с вами были, когда у меня был DAF. Но тогда видео получилось не более полным. Сейчас я вам хочу показать более в развернутом виде, если, конечно, хозяева не будут против. Я всегда спрашиваю разрешение, прежде чем начать какие-то съемки. Так что, ребятки, пойдемте, и я по ходу вам покажу еще, какая здесь стоянка. Смотрите, как погодка сегодня разгулялась, солнышко вышло, небо чистое. Блин, попали мы в другой мир, ребята, с вами. Тучи ушли, остались где-то позади у нас, в сторону Новосиба ушли. А стояночка здесь, честно говоря, немножко грязновато, потому что щебенка, сами понимаете, вперемешку с землей. Удобство тоже пока на улице, но, ребятки, здесь строится двухэтажный кафе, и уже, вон, смотрю, из трубы идет дым. Сейчас я узнаю, это, наверное, будет не просто кафе, это будет гостиница, наверное. Но это мои домыслы. Блин, такие тучи снеговые ушли у нас, просто оставили нас. И пойдемте, сейчас я все узнаю и вам постараюсь обо всем рассказать и показать. Да, уже кафешка достроена. Санитарный комплекс и туалет, все уже там, наверное. Сейчас узнаем, запустили или нет. Вроде какая-то афиша есть. Так, а так у нас здесь вот закусочная у камина. Пойдемте, зайдем. Друзья, ну что, зашел я в кафе. Поговорил я с милой девушкой, директором. И она мне добродушно разрешила поснимать. Но так как в кафе сейчас народу много, потому что вы видите, сколько в транспорта здесь. У нас дальнобойщики здесь в основном. Потому что, как я вам и говорил, что здесь цена и качество соответствуют. Поэтому
народ сюда едет. И я уже вот сколько раз проезжаю это место, я практически всегда здесь останавливаюсь, даже если у меня есть свои запасы в холодильнике. Поэтому, ребятки, пока народ там кушает, чтобы нам никого не беспокоить, давайте мы с вами зайдем в этот комплекс, который вот сейчас находится за моей спиной. Это недавно построенное здание. Здесь планируется гостиничный комплекс. Пока там открыта только душевая и прачечная. И поэтому пока номера показать я вам не могу. Они еще в плане, как говорится, открытия. Но кое-что я вам хочу показать. Пойдемте посмотрим. Так, аккуратненько по ступенечкам, чтобы не упасть. Да, вывески пока еще нет. Пока еще только для ребят открыли душевые. Сейчас мы спросим. Здравствуйте. Мы разговаривали, точнее я разговаривал с вашим директором. Извините, как вас зовут? Татьяна. Меня Михаил. Она нам разрешила поснимать, что у вас сейчас открыто. Ну, хорошо, давайте я вам покажу все. Пойдемте, покажите нам, пожалуйста. Вот наш комплекс санитарный. Ага. Здесь женский туалет, прачечная. Так, давайте заглянем в прачечную. Вот, смотрите. Так, пока только одна стиральная машинка, а здесь уже вот подготовлено еще подключение к стиральным машинкам, да? Так, и у нас еще и сушилки наверху сделаны. Да, все так новенько, все блестит. Так, а дальше у нас... Здесь у нас душ. Здесь женский, мужской. Ага. Вот смотрите. Здесь у нас... Подогрев. Да, это, кстати, немаловажная деталь. Не в каждой душевой встретишь, как говорится. Но я туда не пойду, чтобы мне не топтать. И так уже видно все хорошо и отсюда. Вот, загляну. Да, тут по две лейки. Одна стационарная, другая можно... О, кстати, освещение, да, тоже нужно. Ну что, все чистенько. Итак, здесь вот в одной душевой 6 кабинок, ребятки. Так что душ стоит 200 рублей за час. Ну, вообще время, говорят, не ограничено. Это вообще радует, потому что не в каждой душевой, как говорится, времени дают. В одну зайдешь, вот я говорю, было 25 минут, пожалуйста. Успел, не успел, тебе уже в дверь стучат. Ну что, ребятки, я думаю, что душ стоящий, так что заходите. И он уже, кстати, работает. В отличие от того, что номера пока еще не запустились, но душевая уже и прачечная уже работает. Пока, правда, одна машинка. Так, а здесь у вас туалет. И это очень хорошо, что теперь туалет в теплом помещении. Так, давайте посмотрим, как здесь все устроено. Пожалуйста. 2 умывальничка. Пожалуйста, ручки посушить. Можно полотенце повесить. Так, и заглянем просто, как здесь все устроено. Вот уютная кабинка. И горшочек. Все чудесно. Все прекрасно. Так что, ребятки, теперь здесь цивилизация. Кафе у камина. Да, я забыл сказать, что прачечная стоит 150 рублей заказ. Так, ну все, на этом я с вами ненадолго прощаюсь. До свидания, спасибо за экскурсию. Друзья, ну что, душ с туалетом мы уже посмотрели. Да, кстати, туалет стоит 20 рублей. Но это того стоит. Пойдемте, ребятки, зайдем и посмотрим, какая здесь кафешка. Посмотрите. Такой здесь зал большой. На 6 столов. Пожалуйста, есть терминал для оплаты услуг. Здесь мини-зал. На 3 стола, кто хочет уединиться. Даже вон для детей есть детское креслице. На потолке у нас орел. Там у нас тетерев. И здесь даже бывает живой огонь. Но сейчас он не горит. Пожалуйста, умывальничек с горячей водой.
мыльце и сушилочка для рук. Так, ну а сейчас давайте наберем покушать. Так, ну что, салатик, компотик, хлебец. Да. А сделайте мне куриный, как она, суп-лапша, да. Да, и бигус, пожалуйста. Сейчас, секундочку. Давайте майонез. Все, да? Все, спасибо. Все, спасибо. Все, поехали. Все, поехали. Это чей разносик? Это мой. Это ваш разносик? Да, да. Это мой разнос. 226? Ага. Мелочи будет 26? Сейчас посмотрим. Я и затарился. Теперь осталось только покушать. Пожелайте мне приятного аппетита. Всем, кто кушает, всем приятного аппетита. Спасибо, девчонки. Все было очень вкусно. Обязательно буду в ваших краях, обязательно заеду.